Вот такая вот симпатичная железяка. Тут дверца от нее. Плиточкой выложили стенки, боковинки. И бурят отверстие под трубу. На сухую бурят, мучаются. Готово. Но коронку грохнули. Вот таким вот аппаратом бурили. Он как бы с водичкой, с подачей воды. И коронки-то под мокрое бурение. Ну, бурили, считай, на сухую, так чуть-чуть водичкой полили. Ну, вот они все. Зубчики-то пыньк. Опа, нету. Здесь тоже. Короче, коронка на помойку. Когда мы собирали кровлю, мы сразу поставили 5 вентиляционных труб. Это чисто для вентиляции. Но так уж получилось, что камин, печка встала аккурат под одной из этих вентиляционных труб. Соответственно, ее сейчас демонтировали и ставят другую кровельную проходку. Залезем, посмотрим. А будет вот такая вот история. Смотрим, что за движение изнутри. Это термоизоляция, силикат кальция. Пустота внутри между этой термоизоляцией и трубой будет заполняться базальтовой ватой. Снизу, под перекрытием монолитным, тоже термоизоляция. На крыше растяжки. Под крышей ну и самое главное, конечно, вид изнутри.